И всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы сделаем вот такую штучку. Называется это автоматический камин. Хорошая штука, полезная довольно-таки. И мы опять возвращаемся сюда. Здесь мы делаем... Ну, это я делаю, вы не делаете. Это я сделал, чтобы мне было где ямку рыть. Делаем вот такую вот арочку, небольшую арочку. Теперь роем так 3 блока туда. Вот так вот 3 блока. Так, и вот так. 3 блока вырыли, все окей. Изумрудный блок нафиг, крипер нафиг, бедрок, алмазный меч нужен. Я сам чаровал, мне он дорог. Теперь берем раздатчики. Ну, я возьму парочку. Адский камень, зажигалку. Можно, конечно, фаерболы, но с фаерболами другая шняга. Они могут, их можно скрафтить, если кто не знает. Можно, меня не проведешь, вернее, я вас не подведу. Ну да ладно, что-то я хотел. Берем вот так вот, ставим адский камень, незеррек. Берем липкий поршень и ставим он на ту часть ямки, туда-туда. Потом я не помню, что делать, сейчас я вернусь. И я вроде вспомнил, что нам надо делать. Ставим сюда блок. Берем теперь redstone. Ну ладно, вместо земли, тут земля не нужна. Ставим его сюда. Потом, по-моему, делаем вот так. Но это я еще проверю. Потому что может быть и не так. Не хочу вас обманывать. Теперь проводим redstone. Вот так. Надо зажать Shift, чтобы поставить на раздатчик что-нибудь. Да, вроде бы все запитал, все правильно. Ну, теперь берем что? Рычаг, конечно же. Ну, вроде бы, по идее, должно все работать. Теперь кладем огниво. Берем еще одно огниво. Кладем его. Ну-ка. Да, видите, у нас все получилось. Если вы делали по инструкции, то у вас все получится. А теперь убираем огниво. Больше не понадобится. И кладем фаерболы. Их можно скрафтить, по-моему, из пороха, огненного порошка и чего-то еще. Посмотрите на Википедии. Я не помню. Ну вот нажимаем мы на рычаг, и он вон куда-то вылетел. Не пойми куда. Короче, я что-то не понял даже, что это он так вылетает. Ну, я до этого поставил железные прутья, решетку. Вот так. И вот, видите? Да, они врезаются в решетку и поджигают блок. Я не знаю, что это за баг произошел, почему они так вот вверх спонтанно улетают. Ну ладно, это в принципе может быть такое. Я не настаиваю на обратном. Ну и что ж, делаем последние штришки, которые нам понадобятся. Ну, вы этого делать не делайте, а я, пожалуй, сделаю. Потому что иначе я не могу. Мне надо очищать все это. И динамит у нас запитался, и происходит бубух. Все очистилось, все зашибись. Блин, вот, все нормально. И на этом я с вами прощаюсь и говорю. Если вам понравилось, ставьте лайк. Если не понравилось, дизлайк. Комментируйте, подписывайтесь. Всем удачи, всем пока.